Всем привет, с вами пилотный выпуск очумелых ручек. Новый такой будет у меня формат. Сегодня будем делать типа что-то, под биокамин, только это не биокамин, а паровой камин. Надоело мне озвучивать это по ходу пьесы, поэтому я решил озвучить это потом. Сейчас я сижу в своей уютной квартирке. Вы можете слышать звук ребенка на заднем плане. Ну, ребят, привыкайте, но надеюсь, будет интересно. Что это у меня в руках такое? Это нагревательный элемент, это TEN с терморегулятором на конце. Купил на Озоне. Может, оставлю вам ссылочку. Хотя нахера это надо. Сами разберетесь, не маленький уже. Вот я взял этот терморегулятор, точнее термотен с терморегулятором. Вот видите, такой беленький такой на красном пятачке. Это терморегулятор. И мне надо сделать ванну для него. Зачем? Чтобы туда его, в эту ванну поставить, и чтобы он там воду кипятил. По факту я сейчас сделаю кастрюлю. Ну тут все просто. Сейчас я взял полосы акрила, нашел у себя. Можно делать из того, из чего есть. У меня вот в доступности листовой акрил, то есть из которого столешки делаем. Вот. С ним я умею работать, у меня для этого все есть. Вот я приложу угольничек и подробненькую сейчас буду отпиливать. То есть все экспромтом, то есть там ничего я там не высчитывал, просто вот положил, вот столько отпилить, значит пошел столько отпилил. То есть не то, что там какой-то там техпроект, там нет, это все не отсюда. Я вообще понятия не имею, как это делать, то есть это для меня, ну, правильно я говорю, очумелые ручки. Все, вот. Отпиливаю эту доску, значит, акриловую. Хорошая пила Bosch, кстати, вообще отличная пила, ребят. Вот видно, отпилил 2 доски, начинаю тут думать по ширине, какой будет ванна по ширине. С одной стороны, мало сделаешь, воды мало надо будет заливать, компактно будешь. Много сделаешь, ну то есть тоже плохо. Пытался найти какую-то, так сказать, золотую середину. Как-то я ее определил примерно, как я считал нужным. В итоге, по-моему, переделал в итоге. Точно не помню, сейчас будем смотреть, наблюдать. Да, вот решил, что вот так будет, да? Угу. Опять же, беру столярный угольник, чтобы под 90 разметку произвести. Хотя, с другой стороны, зачем эта разметка, если я все равно пилю на торцовке, как бы, не знаю, может быть, заодно и торцовку проверить. Вот. Вот снова я пилю, нарезаю это все в размер. Пытаюсь сделать маленькую акриловую ванну, то есть ванну в миниатюре, так сказать. Кстати, хорошая идея была бы сделать такую ванну, в которой можно купаться было бы. Боюсь, только формы у него будут неказистые, все какие-то прямые, что ли. А в другие формы это очень долго и дорого будет. Так, напилил кусочков тут, вот опять их расставил на столе и пытаюсь что-то с этого конструктора замутить. Это один кусочек отпилил, сейчас буду второй, видимо, пилить. Я думаю, тут в принципе ничего сложного. Любой из вас справится, но можно не взять на именно акрил. Мне просто показался этот материал наиболее уместным в данной ситуации из того, что у меня есть. Потому что, ну из чего еще, из фанеры или ДСП, ну бред, согласитесь. Вот, вот так я собрал какую-то коробочку. Вот я прикидываю, ну типа вот здесь будет отверстие. Да, ну примерно вот так, то есть по нижней точке, не посередине, а по нижней точке, чтобы он нагревал воду снизу. Ну типа как электрочайник, как Bosch. Вот и у этого тена имеется вот такая шайба. Кстати, обратите внимание, что на Озоне продаются, бывает с шайбочками, а бывает без шайбочек. Очень важный момент, чтобы шайбочка была, чтобы вам потом не ходить и не искать эту шайбочку отдельно. Вот, должна быть вот такая шайбочка, и вон там видно черное уплотнительное кольцо. То есть вот так вот установить, если, то будет ништяк. Вот. Но, правда, дырка нужна, отверстие технологическое, причем разноглубокое, потому что по конструкции тена надо делать разноглубокое. Вот. Я сейчас пытаюсь определить так, как Бог пошлет, то есть, как же вот так вот сделать. Ну, вот думаю, что, наверное, вот так вот хорошо было бы. Но не факт. Надо, знаете, как 10... Сколько там в пословице раз надо отмерить, один раз отрезать, и все равно ошибешься. Это про меня. Вот. Да и не только про меня, это общее правило из жизни. Я люблю дополнять различные поговорки. 7 раз отмерить, один раз отрежь, и все равно ошибешься. Так что получается 50-50. Это имеется в виду, что на равных с теми, кто режет один раз и отрезает один раз. А вот теми, кто отрезает один раз и отмеряет один раз, и при этом попадает, спорить невозможно, это просто опыт. Вот.
когда что-то исследуешь, когда какую-то деятельность такую ведешь, исследовательскую, да, такую вот, как бы свободного полета, ошибки неизбежны, и сколько бы я раз не пытался, то есть это, так сказать, проба пера, проба самого себя. Вот я расчертил два диаметра, один внешний, другой внутренний. То есть внешний для чего? Ну, понятно для чего внешний, а внутренний для того, чтобы внутренняя часть по форме этого тена туда поместилась. И чтобы я мог прижать, самое главное, шайбой. Шайба-то другой ширины. И еще немаловажный момент, что количество витков резьбы как раз равно толщине акрила. Что не очень хорошо, то есть я не прижму никак. Поэтому все-таки, как ни крути, придется именно таким образом. Что я взял? Беру заготовку. Я взял двусторонний скотч. И вот этот двусторонний скотч, он нужен для того, чтобы закрепить заготовку на столе, чтобы фрезить. То есть, потому что заготовка маленькая, можно, конечно, струбцинами попробовать выкрутиться, но то еще удовольствие. Струбцины будут мешать, просто тупо мешать будут. А вот так скотчем фиксируешь к столу, и нормально получается. Скотча не жалко, стоит недорого. Главное, не берите очень сильно крепкий, потому что бывает прям такой крепкий, знаете, как чефир. Хрен оторвешь потом, поэтому не надо, а то торкнет. Вот аккуратненько вот так вот поддеваю ножичком, отклеиваю подложечку. На опилке лучше клеить, честно вам скажу, сейчас не шучу нисколько. То есть, если там немножко грязно, даже лучше, потом оторвать будет проще. Чтобы потом не отрывать это от стола или от акрила, то есть возьмите на вооружение, немного опилок еще никому не вредило в качестве специй. В этом блюде все должно соответствовать тематике. Так, берем, вот прикрепил, приклеил, присопливил. Вот, и начинаю фрезеровать. По-хорошему, конечно, можно было бы дырку просверлить, но я не сторонник. Я, вот, знаете, многие мебельщики шаблоном делают это. Ну, как бы можно, конечно. Но это не такая прям ответственная работа. У меня руки достаточно прямые в этом плане, не дрожат, тем более это не пятница и даже не суббота. Это где-то, по-моему, вторник был. Поэтому руки не дрожат, можно попробовать даже смело сделать таким образом круг. Идеальный круг, конечно, не получится, но точность будет достаточно для того, чтобы все получилось. Вот, поэтому вот я сейчас настраиваю глубину, как считаю нужным, тут что-то мудрю. Если руки не дрожат, потому что это было во вторник, то мозги могут закипать во вторник уже очень сильно и капитально после понедельника. Вот, что-то опять мудрю. Прошу простить мне мою мудреность, так сказать. Ну, что поделать, ребятки, такая вот работа. Вот, мне надо прорезать круг, который прорежет заготовку как лобзик. Я настраиваю глубину таким образом, чтобы не сильно повредить стол. То есть стол я в любом случае задену, конечно, понятное дело. Но, тем не менее, не сильно. То есть все, начал вот так с угла заходить, видите, как аккуратно так подошвой. Тык-тык-тык-тык. Как это, фрезеровщик 80-го уровня. Все, и попер, то есть погнал. Погнал по внутреннему диаметру, чтобы пропустить тен туда. Думаю, все понятно, то есть в данном случае рекомендации какие? Конечно, неплохо было бы иметь неплохой фрезер, у меня самый неплохой, как я считаю, самый дешевый китайский с Leroy Merlin, я его покупал за 2 или 3 тысячи рублей, не помню. Вот, если у вас есть получше, значит хорошо, если нет, значит делайте как есть, главное делайте. Так, очки обязательно, защита глаз прежде всего. Акрил попадет, акрил может попасть так, что потом к офтальмологу вам визит обеспечен, поэтому берегите свои глаза. Да и не только глаза, и пальцы берегите, руки берегите, курите меньше, я не знаю, бухайте меньше. Вообще берегите, в принципе, себя, потому что чем больше вы себя не бережете, тем меньше вы сможете сделать. А это главное в этой жизни. То есть успеть как можно больше наделать делов. Так, что получается у меня? Нет, не могу понять. Что-то выковырил оттуда. Кстати, он так хорошо утрамбовывается, этот акрил, что неплохо было бы, наверное, пылесос бы мне взять. Вот я об этом сейчас подумал. И вот, видимо, тогда я тоже об этом подумал. Все-таки у дураков мысли сходятся, нормуль. Тест пройден. Вот, пытаюсь, получается, отфрезить, вырезать лобзиком. Подравниваю, там, что там я делаю. В общем, работа такая кропотливая, но, тем не менее, ничего сложного в ней нет. Кстати, я так по мебели делаю, где-то надо какой-то вырез сделать, и обязательно он должен быть какой-то круглой, идеальной формы, то есть, может, где-то полуовал какой-нибудь. И я частенько так прибегаю к такому методу. То есть, фрезер вместо лобзика. Думаю, понятно. Отрываю заготовку, вон видно, что я засрал стол немножко, пытаюсь продеть тен в получившуюся заготовку. Что получилось? Что-то, видимо, там чутка не входит, видите, чутка не входит. А что значит надо сделать? Значит, надо дырку раздолбить, сделать немножко побольше. Опять клею туда же, где взял, ничего не выдумываю, не перестилаю, ни скотч, ничего. Прям, то есть, как оно есть, так оно и есть, то есть, так оно и пойдет.
Далее, что, вот. Или вошло оно, я так и не понял, ребят. Может и вошло. Нет, не вошло. Видите, я второй диаметр пытаюсь обрисовать, хоть какими-то имеющимися способами. То есть, видя черный маркер на акриле, на каком-то материале, я сейчас его просто сфрезеровываю и тем самым увеличиваю диаметр на какие-нибудь там, ну, миллиметр, может, полтора. Думаю, понятно. Когда ты будешь фрезеровать, не видя никаких очертаний, естественно, оно сдалека хорошо смотрится. А когда ты прям вот в нескольких сантиметрах от фрезеровки, ты там ничего не увидишь. Вот, поэтому нужны грани. Ну вот, фрезерую, видите, как у меня близко лицо прям к фрезеру, чтобы все видеть. Как в том сказке: бабушка, бабушка, а почему у тебя такие большие уши? А почему у тебя такие большие зубы? А почему такие большие глаза? Это чтобы лучше видеть тебя, доченька. Внученька. Сказки из детства. Вот, снова отрываю, снова опять испортил стол. Но ничего страшного, остались, что скоро поменяем, потому что погрызли бобры. Вот, что там, погрызли бобры, это я про себя. Вот, все входит отлично, входит и выходит. Папа в маму отлично заходит. Правда, мама родила. Так, дальше что делаем? Видимо, нет, что-то я недоволен чем-то. Чем я недоволен, не могу понять. Сам смотрю. Нет, всем доволен. Диаметр какой-то другой очертил себе. Настроил, видимо, глубину на другую глубину. Или что я делаю? Да, это второй диаметр вырезаю. То есть отступил по высоте фрезеровки и теперь выбираю второй диаметр, чтобы у меня туда залезло кольцо с резьбой. То есть вот эта вот гайка условная, чтобы этот тен все-таки как-то прижать. Включаю пылесос фирмы, который, наверное, уже не найду нигде. Ну, так продается, но вот именно этот пылесос не нашел, если честно. Вот искал на днях, хотел такой же купить, только под заказ, а в магазинах нету. Печально, конечно. Ну ладно, ничего страшного. Китай, короче, поможет. Так все китайским работал, только начал покупать нормальный инструмент, ну ничего страшного, буду опять китайским работать. Кстати, китайцы очень хорошие вещи сейчас делают. Позже покажу вам офигенный их китайский профиль. Если честно, прям вообще просто суперский профиль, я такого не видел. Даже у итальянцев такого нет. Но это будет немного позже и не в этом видео. А пока я так просто пытаюсь вас отвлечь, так сказать, армянская служба китайского радио. Нет, что-то я не то сказал. Китайская служба армянского радио, армянская. Короче, ладно, вы поняли? Шутка не получилась. Едем дальше. Фрезерую как умею, полагаясь исключительно только на свой глазомер. Пока еще не такой старый, поэтому можно, в принципе, доверять немного. В старости уже, наверное, только в очках. И то гораздо медленнее, чем есть. Но себя пропылесосил. Вот правильно, только толку от этого. Все равно весь в снегу. Примеряю, снова примеряю. Что получается, хер его знает. Беру вот гайку, под которую это все делал. Все, вроде готово, вроде нормально. Вот. У вас, возможно, так быстро не получится. Возможно, получится быстрее, потому что я в этом деле тугодум. Так, далее что у нас? Все, у нас есть заготовка. О, лампочки припер. Значит, ситуация тут такая. Берем, опять же, акрил у меня был такой коричневый. В него также фрезером вырезаем 3 дырки. Этот момент я не стал снимать, думаю, вам и так понятно. С Озона заказываем лампочки, покупаем. Вот эти лампочки, кстати, на 220 вольт. А вон те 2, которые в боку лежат, это на 12 вольт. Я купил и тех, и подключил все в 220. И, естественно, 2 лампочки на 12 вольт, они сгорели к чертовой бабушке. Сгорели не потому, что они для 12 вольт, а я забыл про это, когда их заказал. Поэтому будьте внимательны. Тут вот написано, что не 220 вольт, там сколько-то там светят на 35 ватт. А вот действительно написано 12 вольт. Так что не ошибитесь, а то попадете, как и я. Лампочки не дешевые. Как бы копейка рубль бережет, так что имейте в виду. В чем смысл? Я буду делать на 3 подсветки. Вот такие используются патроны. Там индекс на стоп поставьте, увидите. Вот так вот они одеваются. Думаю, все понятно, тут ничего сложного. Так как 220, то плюса-минуса нет. Однако, если вы будете 12-вольтовый использовать, по-моему, есть. А может, я хер его знает, честно говоря, не знаю. Ну, короче, я взял на 220, и вот ими я и буду, собственно говоря, все это делать. Вот так вот одеваю. Вот. Тут любой дурак разберется. Вопрос, как фиксировать лампочки, на самом деле. Тут единственный вопрос, как фиксировать лампочки. Потому что, можно как-то придумать там какие-то держатели, но тут надо поясните, ребят, что как бы надо, чтобы конструкция очень громоздкая получилась. Я не нашел ничего лучше, как взять просто суперклей 501 вот, и вот просто вот так вот на пару точек их посадить. Если надо будет поменять, то в принципе несложно там это отодрать все. Займет не больше времени, чем приклеить. Правда, придется подождать. Вот. Так, вот я собрал. Я решил, кстати, эту вкладную херню вложить туда, потому что она была немножко по-другому сделана.
Всю эту канитель я клею на 501 клей. Кстати, и камень тоже можно на него клеить, но только при условии, что у вас там все идеальные фрезеровки, ничего заполнять не надо. Ну, собственно говоря, я так и сделал здесь. Но потом оказался нюанс, позже покажу какой. Вот, я приклеиваю, камень склеен, еще повторюсь, на 501, я также некоторые щели заделываю, вот им, работаю им, типа как шпаклевкой, то есть, чтобы, там же вода будет, это ответственная тема. Вот, показываю хорошо, как он растекся, он отлично затекает, очень быстро высыхает на акриле, потому что они имеют с ним определенную схожесть по химическому составу, то есть цианокрилатный клей и акриловый камень, даже вот слово, вот видите, одна приклеилась, одна не приклеилась, не делайте так, я хотел понтануться, а лампочка упала, могла бы она и сгореть нахер после этого, пришлось бы делать камин на 2 лампах или опять ждать 2 недели, пока сезона придет следующая. Еще нашел где-то кусок белого акрила на дно, вот пытаюсь его обвести. Для чего пытаюсь обвести? Ну, чтобы знать, какое дно мне вырезать. Вот. Потом, по-моему, я передумал, потому что что-то какая-то херня. Не собираюсь его, я просто наношу клей. Хотя в данном случае неплохо было бы вообще-то использовать оригинальный клей, но он ужасно дорогой, и я подумал, что выкручусь этим акрилом. Но потом я об этом пожалел, потому что получил небольшие щели, через которые могла проникать вода. Поэтому потом я снова применю клей. Вон, видны Вадика ноги, это все в процессе производства. Он делает шкаф, я делаю херню. Так что все нормально, все как обычно. Вот. Приклеил вот так вот, своим собственным весом нажал. Можно с трубцинками там поджать, как угодно, короче, кому как нравится. Так, что у нас далее получается? Далее вот, да, вот я его прижал с трубцинкой, получил какие-то щели, вот в этом месте сейчас прохожу клеем и снова прохожу клеем, чтобы щелей не было. Жадность фрая разгубила, то есть надо было просто... В итоге я не получил никакого итога, надо было сразу работать клеем по акрилу. Не жопиться, вот, а работать клеем по акрилу, а не этим китайским клеем. Но, как говорится, первый блин всегда комом. Плохой опыт все же тоже опыт, имейте это в виду. Когда ты совершаешь ошибки, только все, что тебе остается после этой ошибки, это исправить свою ошибку, а также сделать выводы, то есть поработать над ошибками. И в данном случае я понял, что так делать нельзя. Но, слава богу, я никому это не делал, я делал это исключительно только себе, поэтому ничего страшного. Когда мы делаем себе, это не так страшно, как когда мы это делаем кому-то. Но никогда не делайте никому того, чего не делали себе. Или вообще чего не делали, потому что могут быть нюансы, которые все сведут на нет все ваши усилия. Что я тут показываю? Ну, показываю, что вот видите, шов заполняется, что пропускания не будет, а по итогу все равно, когда все высохло, кое-где остались небольшие строчки, поэтому, недолго думая, не мудрствуя лукаво, взял пистолет, взял клей, спустил немного, так полагается, потому что так надо, короче, ребят. Вот. Если хотите знать, почему так надо, потому что там соотношение отвердителя и основной это немножко некорректно выходит. Поэтому первый, сколько-то там, я не помню, сантиметров спускаем. Я обычно спускаю вот так вот зигзагообразной такой змеей. А потом и у меня кончился клей, потому что я взял остатки. И потом я взял белый клей и залил все к чертовой бабушке. Вон все видно, все залито, все идеально. Теперь помещаем в нашу ванну, так сказать, вот эту вот. Тен, вот эту конструкцию, вот эту. Кстати, он на 1,5 киловатта. Есть и побольше, есть и поменьше. Не поменьше я не нашел, но побольше нашел. А поменьше нету. То есть максимальная температура нагрева 80 градусов у него. Потом отключается, то есть срабатывает. Там можно установить и на 60, и на 40. Но мне надо получить активное пароотделение, так скажем. При 80 градусах, скажу честно, можно было бы и побольше. То есть вот градусов так 80... до 90, короче. То есть вот 90 было бы хорошо. То есть температура, когда еще не кипит, но активно идет пар и активно идут пузырики. Вот, позже объясню почему. Значит, что я снова опять соединяю эту конструкцию, я вам это показывал уже. Тут ничего сложного, я, видимо, снимал их зачем-то. Обратите внимание, вложил, то есть деталька, куда фрезили тен, чтобы посадить, немножко смещена. Для чего? Я подумал, что лучше сместить, чтобы если какую-то потом другую заднюю стенку сделать, чтобы это все в коробочке аккуратно осталось. Значит, что там, снимаю изоляцию, буду использовать клеммную колодочку для соединения. Сейчас я беру все, скручиваю между собой контакты, чтобы это все запитать в единую группу, чтобы это можно было как-то уже использовать. Есть у меня вот такие прикольные
как это правильно называется, ну, которые изоляцию, короче, снимают. Не помню, в Леруа покупал что-то рублей за 150, ребят. Вообще отличная вещь. Ничего, если по назначению использовать, прослужит вам верой и правдой. И, не знаю, сколько, у меня уже 5 служит. Некоторые инструменты есть смысл покупать дорогие, а некоторые, то есть, если я не электрик, только поскольку, ну, сейчас скажу, вещь незаменимая бывает, когда имеешь, надо как-то так обрезать, чтобы не покоцать, особенно когда проводочки тоненькие. Когда большие можно и ножом, а вот здесь ножом бывает порежешь и какие-нибудь пару волосяк отваливаются вечно. Значит, что, скручиваю на святую скрутку, все как обычно. Скрутку то потом помещу в колодочку. Можно пропаивать, но в данном случае не актуально. В данном случае это лишь прототип. Мне вообще надо понять, а будет ли это хоть как-то работать или нет. То, возможно, не будет это работать. А если не будет работать, то и заморачиваться смысла тут сильно нету. Там по красоте делать все. По красоте можно сделать, если ты точно знаешь, что у тебя получится. Именно в смысле сам эксперимент, само физическое явление. А я здесь еще сомневаюсь. Конечно, сейчас я уже знаю, что все получилось, но на тот момент я этого не знал. И поэтому, ну, как бы старался все равно делать более-менее нормально, чтобы меня просто самого током не долбануло. Так. Ну, все вроде скрутил. Теперь пытаюсь понять, какой угол тут определить, короче, то есть плюс-минус, чтобы оно все нормально получилось. Так, ладно, немножко надо мне горло пересушить. Так, ну что ж, продолжаем. Подключаю TEN к сети, взял вот провод, который держит 1,5 киловатта, гибкий. Какой-то, может, конечно, помощнее поставить, если делать это как изделие именно. В данном случае просто взял какой был, скажем так. Вот, там отличные такие тоже колодочки, туда закручиваем, там ничего сложного. Сюда же запитал, на этот же TEN запараллелил, получается, провод для лампочек, пусть все идет через одну линию. Для эксперимента пойдет, а в дальнейшем можно и подумать. Хотя лучше, наверное, одну вилку включать, чем две. Да, можно запараллелить, то есть проводок потолще взять. Вот колодочка, про которую я говорил. Все это соединяем, там у нас очень много жгутов, все лучше соединить в колодочку, либо пропаять. В данном случае в колодочку, потому что сделать надо быстренько и понять, будет это работать или не будет. Ну, естественно, там вода будет, так что это надо с этим быть уверенным в том, что ванна как бы нормальная получилась, а не дырявая, чтобы наш корабль не потонул. Точнее, чтобы море не вышло из берегов. Вернее, не так. Короче, вы поняли. Так, что, опять пытаюсь угол какой-то определить, как установить. Ну, тут скажу, ребята, только можно, он Вадик помогает мне какую-то заглушку от навеса кухонного дал, говорит, на вот это вот пойдет, так, говорит, хорошо, говорит. Вот, ну, что-то не очень хорошо, если видите. Вот. Так, далее что, надо водные процедуры предстоит делать. Досочку напилил мне пошел. Да с размером не угадал. Короче, вы поняли, как это подставка, чтобы это все держалось. А лучше изначально, конечно, камень запилить под нужным углом. Но до этого еще недалеко. И это вообще не было сделано. То есть принес воду с реки. Почему с реки? Потому что питьевая вода в цеху кончилась, а за ней надо ехать, а у нас, матушка, у нас творческий путь. Поэтому вода немножко такая желтоватая. Она, короче, с реки. Что там говорить? Все, обсматриваю, ни день или не бежит ничего, самое главное. Чтобы мой благородный дырчатый стол не повредился от пролитой воды. Нам этого не надо. Столешница должна быть поменена, но когда она будет поменена, только одному Вадику известно. Или Саймону. Так, что, запустил и наблюдаю. Вон пузырики пошли, нагрев пошел. Вот припер какой-то еще один кусок акриловой столешницы, это будет крышка. Должно все получиться. Это я в тот момент искренне в это верил. Потому что столько материала изведено, весь этот материал мог бы уйти на что-нибудь другое, но ушел именно на это. Что-то пытаюсь показать вам. Что пытаюсь? Терморегулятор пытаюсь вам показать. Вот он. Тот, который выставляет, сейчас стоит на 80 градусах, пузырики по тену идут, значит процесс пошел. Если бы я взглянул только на это видео, подумал бы, что самогон гонит. Но если приглядеться, то видно, что какой-то странный самогон. Экспериментирую с крышкой, нужно зазор, то есть надо, чтобы парило именно с щели, то есть подсветить пар, который оттуда будет выходить.
Вот. Что, пытаюсь туда задуть. Не знаю, зачем святых духов. Так, вот звук пошел, ничего себе. И вот видно, что пар, который туда задул, сигаретный, он начинает немножко как бы подсвечиваться. Подсвечиваться начинает. Вот видите как. Вот, но там уже потихоньку начинает парить и вода в том числе. На заднем фоне все время будет висеть эта стенка, она завтра уедет на монтаж, но пока будет висеть. То есть эффект вот такой получается. И жду, пока все-таки нагреется. То есть мне просто интересно, любопытно, что с этого будет получаться, скажем так. Так, ну видно, что горит, что-то тут как бы вроде огонь есть, но чтобы для того, чтобы полностью раскрыть, так сказать, потрясающий потенциал, надо выключить свет. Чем я, конечно же, и поспешил заняться, срочно выключить свет. И вот тут уже совсем другая картина. Посмотрите, как красиво. То есть это просто парит пар, который подсвечен вот этими лампами. Пар горячий, поэтому он более похож на естественный, чем тот пар, который получается из этих ультразвуковых вот этих парогенераторов. Там в ультразвуковых используют вентилятор для того, чтобы его разгонять, а здесь он получается естественный. Очень простая конструкция, то есть тен, ванна и ничего больше не надо. Так, далее что? Передаю эстафету самому себе, потому что это видео я уже озвучивал. Ну факел такой, смотри, докуда аж. Посмотри. Как вечный огонь, да? А если подуть туда, ну-ка что-то. Вадик, посмотри, хоть чуть-чуть туда воздуха подаешь, смотри, что происходит. Видишь, гораздо больше объем становится. Короче, надо только как-то все равно принудительно воздух догонять, да? Чтоб прям вообще прям. Чтоб прям был. Ну, красиво. Да, до 40 градусов. Ну, короче, в принципе, неплохо, но мы поняли одно. Что, короче, как это? А это что за хуйня? Это пропиленгликоль, да? Да. Пропиленгликоль, короче, с электронной Глицерин. сигареты. Глицерин? Сейчас Вадик сделает. Пожар. Вода горит. Пожар. Помогите, шины горят. Как красиво. Прям такой прям красивый. Что надо дадут? Накурить огонь. Йо. Слушай, взрыв какой-то был. Ну, слушай, вообще вот некоторые моменты прям не можешь отличить от настоящего прям. Мне кажется, он побыстрее идет. Не. А тут дуйку зарядить и все. Дуйку? Парогенератор просто поставить. Есть же парогенераторы. Хотя у нас это и был парогенератор тот. А так не спеша, видишь, все нормально. Вадик, ты лицо себе чуть не ошпарил. Смотри, какой копоть. Ты что такое это, если на балконе такой подумают, пожар, да? Пожарку вызовут. Как красиво. А если в воду глицерин добавлять? Слушай, смешать ее в пропорции, короче. Не знаю. Это глицерин или все-таки пропилен? Из чего эта жижа состоит? Антифриз. Давай антифриза туда бахнем. Да видишь, в чем фишка? Это же не экологично, надо дышать этим. Это увлажнитель воздуха. А значит, должна быть вода. И можешь туда еще добавить каких-нибудь Ароматических масел. аромат марихуаны, я не знаю. Можешь просто веточек добавить. Короче, не зря же они на Алиэкспрессе называются жидкость для парогенератора. Вот мы сейчас туда ее и нальем. Как она? Она, слушай, она же, по-моему, не размешается, да? Размешается. Сама по себе? Речная вода. Мне кажется, потом задолбаюсь оттирать эту речную воду от паяльника от этого. Так можно будет и не курить, получается. Да, сразу подышал, подошел, все. Что, я не знаю, как я, много сил надо. Ты что, всю ее хочешь сюда? Ну да, а что? Что мелочиться, как говорится.
Накурить огонь. Во. Что, изменилось что? Зато вонять будет 100%, Вадик. По-моему, ничего не меняется, да? О, слышал, он щелкнул? Да. Значит, он включился, значит, он охладел ниже 80. О, и зашипел. Такое ощущение, что просто кому-то воду дали. Как в квартире сидишь. Может, поменьше, нет? Сократить чуть-чуть, нет? Попробуем. Вадик, надо это, шашлыки-то надо это. Как-то сделал, чтобы она равномерно. Аж посередине дует, а с краев нет. Мгм. А может быть, давай попробуем вентиляционную решетку поставить? Нет, она Где она есть? Ну, она есть, но она на складе. Вот она, смотри. Давай, вот. Давай вот так. Теперь представь себе, что это все зашить в блок с этой вентиляционной решеткой. Это будет смотреться уже цивильно, да? Как будто у тебя это газовый мангал дома. Да, единственное, что непонятно, почему пар только идет только с одной стороны, да? Не по всей длине. Я думал, Может он... быть, по краям холодный воздух заходит. Да, скорее всего, заходит по краям холодный воздух, а в центр он так заходит и тут же выходит, да, получается? Все-таки хочешь попробовать поэкспериментировать? Вот, по-моему, так даже лучше, Вадик. Да вообще офигенно, посмотри. Огонь на самом деле в камине, блядь, не горит, как это, вон так лентой. Он горит просто в пучок. То есть, если сейчас туда наложить дрова, он будет гореть просто офигенно. С двумя лампочками. М? Тут еще, видишь, она подсветки, да, всего 3. Надо из 5 делать, да? Наверное, да. Из 5 сделать, чтобы она еще и так с углов подсвечивала, то есть. Да не заебись. Такой в районе рабочего стола поставить, чтобы успокаивал. Такой сидишь. Что-то мне как-то холодно, только руку подержал. Не, ребят, вот смотрите, что получилось, короче, подытожим. На самом деле, мне нравится. Это лучше, чем китайский этот с Алиэкспресс. Пламя более всего похоже именно на естественное. То есть нет этого перебора, то, что когда слишком сильно дует или слишком медленно дует. То есть тут языки пламени прям похожи на настоящие. Единственное, они оранжевые, да, то есть вот что плохо, они какие-то оранжевые, то есть как будто это, знаешь, адское пламя. У тебя что по-другому снимает? У тебя вообще офигенно снимает. Что, от телефона зависит? Не знаю. Ну и давайте, Fire Show. Давай вдвоем додуем туда. Как будто бензин вспыхнул. Да, смотри, он здесь заходит и там выходит пар. Вот сейчас прям естественно похож. Смотри, как прям, да? Да, не зря говорят, можно любоваться на своей жизни на 3 вещи. И одна из них как работает, как горит огонь, как работает человек и что-то еще, Как короче. вода текет. Как вода течет. Теперь я понял этот фокус с бензином, Владик. Владик, я понял фокус, видишь, как вот этот. Прям кумар такой, смотри, хороший, разгорается. Угу. Охренеть. Надымили тут, напарили. Вот как важно, надо в доме поднимать. Ладно, все. Всем пока. Сиська у меня отражается, да? Не, Она ну, внутри не превращается. крутится. Короче, ребят, вы поняли.
Это подогреватель сосисек, вот что у нас получилось. Че, нагрелась, не? А, да. Ништяк? О, да.